Как собрать бензопилу, покажем в данном видео. По комплектации у нас два шестигранника, плюс свечной, такая штука, отвертка и два болта. Это, соответственно, пауэртол. Можно попробовать. Из первых нужно поставить вот этот прибор. Сейчас мы поставим его. Берем шестигранник, который не тот, а потом берем тот. Устанавливаем цепь. Цепь устанавливать можно в двух вариантах, только в одном из вариантов она не будет пилить, а будет полировать. Поэтому рекомендуем устанавливать цепь правильно. Вот желательно вот в таком порядке. То есть смотрим внимательно сначала вот это зуб. Здесь нужно попасть вот этим болтом вот в это отверстие. Это будет у нас дальнейшая натяжка цепи. Все, попали. Вроде бы. Теперь до конца не затягиваем. От руки протянули. Дальше проверяем натяжку цепи. Натяжку цепи регулируем этим болтом. Все, вправо затянуть.